Всем привет! Вот имеется такая печь фирмы Team System, модель Лидерата. Приобрел эту печь недавно на всем известном сайте бесплатных объявлений. Вот. Печь у нас, по-моему, 2009 года выпуска. Вот. Со слов старого хозяина, эксплуатировалась она мало, но она вот имеет повреждения, потому что ее перевозили с одного места на другое в виде вот таких вот. Ну и долгое время стояла на улице, немножко поржавела. Разобрал ее для покраски. Сейчас маленько вот зачистил. Даже пришлось вот кое-где подварить, потому что отошла заводская сварка. Что хочу сказать об этой печи. У меня в другой комнате имеется печь-камин Бранденбург. То есть вот буду сравнивать с ним. У этой печи довольно-таки тонкий металл. Стенки боковые, задние сделаны из довольно-таки тонкого металла, где-то 1,5 миллиметров. Померить нечем, но вот рулеткой прикинул, до 2 миллиметров не доходит он. Вот. Ну и корпус получается у нее как бы не совсем герметичный. Читал на форумах, у некоторых вот поддымливает вот из этих конвекционных штук. Даже не конвекционных, они, не знаю, они больше для красоты, наверное, сделаны. Ну и для рассеивания тепла. Вот, то есть дым может вот в эти щели вот заходить и попадать сюда. А здесь уже выходить наружу. У печи также имеется вторичный дожик. Покажу, как он реализован. На задней стороне стоит вот эта чугунная штучка. Вот. Воздух через вот эти отверстия попадает в нее, потом выходит вот через эти маленькие отверстия, тем самым дожигая газы. Вот эти нижние отверстия. Вот. По бокам сверху топка футирована плитами. Ну, скорее всего, наверное, это шамотные плиты или вермикулит. В другом месте лежат. Вот. Это классник чугунный. Так, нижнюю часть я не принес, она там на улице у меня тоже. Мне интересно, как реализовано. Здесь вот ручка находится. И то есть вот, когда тянешь эту ручку, возвращаешь назад, этот классник начинает так крутиться, и зола ссыпается в поддон. Вот. Металл, похоже, оцинкованный. Но, как говорится, время никого не бережет, что не вечно. То есть начал ржаветь. Вот, по бокам ее вставляется такая керамическая плитка. Обычная керамическая плитка, то есть при желании можно ее всегда поменять. Примерно она около 40 сантиметров. Вот вставляется в эти пазы. Что я буду делать, потому что часть была разбита. Поменяю на новую. Ну, сверху стоит такая чугунная крышка и две вот таких еще маленьких. Вот она чугунная. Ага. А под ними вот на самое это через уплотнительный шнур или герметик. Сейчас я уберу заднюю стенку. Покажу. Стоит вот эта штука. Тоже, у кого она поддымливает из-под нее, надо отвернуть. Ну, поменять шнур уплотнительный. Ставится вот сюда. С герметиком промазать. Желательно таким, который не застывает. Тоже прочитал на форумах.
Ну вот, пожалуй, и все, что хотел рассказать. Если будут какие-то вопросы, задавайте, отвечу. Всем пока.